Апчи! Простите! Простите! Бляда, ну я не хочу в гости к чатику. Ладно. Впервые иду в гости к чатику чек. Эти круассаны. Круассаны. Я окидываю класс взглядом. Так. Перестать. Это что такое? А. Вот про этот подарок говорили, да? Ну, спасибо, что сказать. Тысяча минус 7. 993. 993 минус 7. Это уже сложно. Это уже математика. 1000 минус 7. Это 2 глаза. Либо 2 каких-то растения, дерево, которое растет вдалеке. Это Трах-Трахыч. Мне стыдно, что я так быстро угадала. А тут вообще... Как? Подождите, тут даже еще ничего не показали. Нет, там глаза видно было. Откуда? Настоящий фанат сразу поймет, кто это. Выходит, что это ваш краш. Нет, это буквально я. Вот он, вот я. У вас явно есть что-то схожее. Первый мой влог был посвящен... Рога, выходи за меня замуж, а то я съем тебя. На большом воздушном шаре мандаринового цвета мы с тобой проводим это лето. На-на-на-на-на-на-на. Ребят, вы дама, извините, пожалуйста. Блять, я застрял в даме. Простите. Я застрял в даме. Мне снился сон, как меня пытались оплодотворить фури-зомби на космической станции. А их предводителем был Дорохов, голый, сидящий на женщине, сверху тоже голый, накрытый простыней, и у него были нарисованы усы. И он поворачивал голову на 180 градусов. О, нифига себе он одетый. Тебе вот это нужно? Что? Вот сзади лежит, сзади. Телевизор? Да нет, вот лежит. Не надо. Что ты взял? Ты только... буквально была стрельба, и ты труп проверяешь. А зачем ты труп проверяешь? Чтобы мы узнали, что ты его убил? Жёст на чердаке, и мы 2 инвалида опять устраиваем. Простите, я что-то ору не могу. Сука. Какие привилегии... Какие привилегии... 2 hours later. Какие привилегированные модеры, да? Это правда так. А не могла бы ты выслать свои ношеные трусы? Ни в коем случае, чтобы не нюхать их. Это просто так. Сука, я так же сдох просто. Вагения, блядь. Одна из виль на двоих, на троих. О, блядь, я упал опять. В пизду. Все, прыгать там в конце, все. Беги, все, беги, прыгай. Блядь. Охуеть. Ёб твою дивизию. Да, на самую сложную прошла. Очень. За 20 Теперь я монеток. папе, ты маме, и у нас есть младший сын и старший сын. Скоро старшего сына нужно отправлять в колледж.
Опять вафли назвали. Опять назвали вафлей. Какая вафля? Я мужицкий мужик, а не вафля. Честное слово. Вафли называют. Женщина! Женщина! Мяу! Я какой-то в конце миленький кот. Не нападает. Нормально. Блять, что за топ-топы? Да я гений! Собаки испугались оленя, а олень на меня не стал нападать. Там еще собака, да, пиздец. Ой, это не собака! У нас проблемы! Собаки, помогите! Ой. Это я. Со спины. Вы же знаете, что у втуберов нет спины? Так вот, со спины я выгляжу так. Вот это жопа. Так я с этими приседаниями только такую могу накачать. Ты что? Вот. Все? Все вопросы отпали? Это буквально моя IRL-фотка. Мне чуть-чуть смолы, пожалуйста, заправьте. Дырочку. Да, конечно, конечно. Давайте сюда вашу дырочку. Ты хочешь видеть мои ножки, Бака? Ты хочешь видеть мои ножки? Бака. Ну что ж. Хацукаси. Хацукаси. Мои ножки. Ты увидел мои ножки. Какой ты извращенец, Бака. Бака. Не может быть. А как по-другому? Ничего себе! Вот это качественный звук был! Да. Вот это звук! Я буду давать команды. Короче, модераторы будут ходить в костюмах гачи-мучи с плетками, а остальные будут делать ремонт. Так, мне в гайде пишут, что дрочить есть... полезно для здоровья. Дрочите, пожалуйста, дети мои. Бетономешалка! Ой. Так, вот это было немножечко незапланированный прикол. Ну ладно, так, в принципе... Мяу. Мяу, блядь! Сало не просто 4 жирных буквы. Сало заменит все на свете продукты. Салом увлекались неслабые лица. Сталин ел сало, сало трескал Солженицын. Будущее России за свиноводством. Сало даст нам мировое господство. Люди, не верьте различным агитаторам. Не хотят нас накормить сало-имитатором. Мужчина, можете не попадать в кадр? А что вы делаете? Не видно. Что, вы мой гриб снимаете? Это же мой гриб! Че он ваш? Ну я его ем, видишь, надкушено. Уйди, я его каждый день по кусочку. Подожди, дай поснимать чуть-чуть. Что тебе надо? Я его ем! Что ты делаешь? Отвали, мужик. Слушай, через 10 минут приди. Что значит 10 минут? Ну, приди, поснимай. Сейчас я приду, через 10 минут. Пипец какой-то. 10 минут. Ну ладно.
Нихуя. Не ожидал сегодня. Попасть реально не ожидал.